Твой муж постоянно храпит, я знаю, как ему помочь, но скорее тебе, а не ему. Причин храпа много, но многие из них можно решить в кабинете или в операционной лор-врача. Причины храпа бывают разные. Перечислю некоторые из них. Это искривление носовой перегородки, увеличение гипертрофия глоточной миндалины, гипертрофия небных миндалин, гипертрофия небного язычка. Лучше не разбирайтесь во всех этих сложных словах, просто приходите ко мне, и я думаю, что смогу вам помочь, потому что я счастливая жена нехрапящего мужа.